Руководителям муниципалитетов необходимо до 20 февраля представить в Минэкономразвития перечень потенциальных проектов, для реализации которых можно использовать инфраструктурные и бюджетные кредиты. Этот финансовый механизм уже применяется в Коми. В прошлом году в рамках проекта строительства фанерного завода были капитально отремонтированы 6 километров Човской автодороги. Остальные 3 участка реконструируют в этом году. Сумма инфраструктурного кредита более 600 миллионов рублей. Кроме того, заключен контракт на разработку проектной документации на строительство жилого квартала и школы в микрорайоне Орбита. Этот проект рассчитан на 3 года. Сумма инфраструктурного бюджетного кредита составит более 1,5 миллиарда рублей. Прошу максимально эффективно использовать данный инструмент и контролировать его реализацию. Еще в текущем году у нас реализация предусмотрена 2 проекта строительства животноводческой фермы в микрорайоне Верхний Чоп города Сыктывкара и создание туристического комплекса в поселке Вальтедор города Сыктывкара. Сегодня после ремонта открывается стационарный офис «Мои документы» в столичном поселке Краснозатонский. Об этом также проинформировала первый заместитель председателя правительства Коми на оперативном совещании. Это позволит жителям получать необходимые услуги в шаговой доступности. В прошлом году появились офисы «Мои документы» в Сыктывкаре, в селах Почерье и Бриколанск. Однако неохваченным сетью МФЦ остается большой, динамично развивающийся микрорайон Орбита, отметила Эльмира Ахмеева и поручила министерством проработать этот вопрос.